Жили-были дед да баба. Была у них курочка ряба. Снесла курочка яичко. Яичко непростое, золотое. Дед бил-бил, не разбил. Баба била-била, не разбила. Мышка бежала, хвостиком махнула. Яичко упало и разбилось. Дед и баба плачут. Курочка кудахчет. Не плачь, дед, не плачь, баба. Я снесу вам яичко другое, не золотое, простое. Вот и сказочки конец. А кто слушал, молодец. Посадил дед репку, выросла репка большая-пребольшая. Стал дед репку из земли тащить, тянет, потянет, вытащить не может. Позвал дед на помощь бабку. Бабка за детку, детка за репку, тянут, потянут, вытянуть не могут. Позвала бабка внучку. Внучка за бабку, бабка за детку, детка за репку. Тянут, потянут, вытянуть не могут. Кликнула внучка жучку. Жучка за внучку, внучка за бабку, бабка за детку, детка за репку. Тянут, потянут, вытянуть не могут. Кликнула жучка кошку. Кошка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабку, бабка за детку, детка за репку. Тянут, потянут, вытянуть не могут. Кликнула кошка мышку. Мышка за кошку, кошка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабку, бабка за детку, детка за репку. Тянут, потянут, вытащили репку. Вот и сказочки конец. А кто слушал, молодец. В густой траве да полевых цветах стоит домик. С какой стороны ни глянь, настоящий теремок. Ставенки резные, а окошки блестят, как разноцветные леденцы. Пробегал мимо мышонок. Удивился такой красоте, постучал в двери и спрашивает: кто в теремке живет? Ему никто не ответил. Зашел тогда мышонок в терем и остался там жить. Живет припеваючи. Скакал мимо лягушонок. Увидел теремок. Остановился и спрашивает: кто в теремке живет? А мышонок ему в ответ: только я, мышонок. Заходи ко мне, вместе веселее жить. И стали мышонок и лягушонок жить вместе. Живут припеваючи. Теремок украшают, чисто прибирают. Зашелестела рядом листва, и рядом с теремком оказался ежик. Присмотрелся, принюхался, сильно ему теремок понравился. Подошел ежик поближе и спрашивает: кто в теремке живет? Мышонок и лягушонок ему в ответ: мы, мышонок и лягушонок. Заходи к нам, вместе веселее жить. И стали они жить вместе. Пробегал мимо зайчонок. Приглянулся ему теремок. Постучался в двери и спрашивает: кто в теремке живет? Мышонок, лягушонок
И ежик ему в ответ: мы, мышонок, лягушонок и ежик. Заходи к нам, вместе веселее жить. Зайчонок с радостью стал жить в компании веселых и добрых друзей. Проходил мимо медведь косолапый. Остановился и спрашивает: кто в теремке живет? Мы, мышонок, лягушонок, ежик и зайчонок. Заходи к нам, вместе веселее жить. И полез медведь в теремок. Сам большой, а теремок маленький. Лес, и так и сяк не выходит. Вот косолапый и говорит: в теремок залезть не могу, посижу тогда у вас на крыше. Испугались зверята. Как бы медведь теремок не раздавил. А медведь все обещает, что не раздавит, что осторожным будет. Они ему и разрешили залезть на крышу. Только медведь на крышу полез, как теремок развалился на маленькие кусочки. Хорошо, что мышонок, лягушонок, ежик и зайчонок успели из него выскочить. Посмотрели тогда друзья друг на дружку и разом принялись за строительство. Новый теремок получился такой большой и красивый, что любо-дорого глядеть. Шел дед лесом, а за ним бежала собачка, и потерял дед рукавичку. Вот бежит мышка, залезла в рукавичку. Тут я буду жить. Вот лягушка скачет и спрашивает: кто в этой рукавичке живет? Мышка-скреботушка. А ты кто? Лягушка-квакушка. Пусти меня. Иди. Стало их уже двое. Вот бежит еще зайчик, подбежал к рукавичке и спрашивает: кто в этой рукавичке живет? Мышка-скреботушка, лягушка-квакушка. А ты кто? А я зайчик-побегайчик. Пустите и меня. Да иди. Стало их уже трое. Вот бежит лисичка и спрашивает: кто в этой рукавичке живет? Мышка-скреботушка, лягушка-квакушка, зайчик-побегайчик. А ты кто? А я лисичка-сестричка. Пустите и меня. Да иди. А тут волчик бредет и тоже спрашивает: кто в этой рукавичке живет? Мышка-скреботушка, лягушка-квакушка, зайчик-побегайчик, лисичка-сестричка. А ты кто? А я волчик-братик. Да уж иди. В лес и он, уже их пятеро. Бежит кабан. Хро-хро-хро. Кто в этой рукавичке живет? Мышка-скреботушка, лягушка-квакушка, зайчик-побегайчик, лисичка-сестричка, волчик-братик. А ты кто? Хро-хро-хро. А я кабан-клыкан. Пустите и меня. Вот горе. Кто не набредет, все в рукавичку. Как же ты сюда влезешь? Да уж влезу, пустите. Что поделаешь, иди. Влез и он. Уже их шестеро, и так им тесно. А тут трещат кусты, вылезает медведь и тоже к рукавичке. Кто в этой рукавичке живет? Мышка-скреботушка, лягушка-квакушка, зайчик-побегайчик, лисичка-сестричка, волчик-братик и кабан-клыкан. А ты кто? Как вас много. А я медведь-набредь. Пустите и меня. Куда мы тебя пустим, когда и так тесно? Да как-нибудь поместимся. Иди, только с краешку.
Влез медведь, 7 стало. Да так же им тесно, что рукавичка вот-вот разорвется. Как вдруг дед спохватился, нет рукавички. Он тогда назад искать ее, а собачка впереди бежала. Бежала, бежала, видит, лежит рукавичка и шевелится. Собачка тогда гав-гав-гав. Звери испугались, как выскочит из рукавички, да все и разбежались по лесу. Пришел дед и забрал свою рукавичку. Вот и сказочки конец, а кто слушал, молодец.